народные средства от кашля. Лечебные травы, специи и продукты питания – все это сейчас доступно обычному человеку. Поэтому предлагаем вашему вниманию самые лучшие рецепты для лечения неприятного недуга. Настойка на основе аниса. В эмалированную кастрюлю наливаем 1 стакан кипятка. Туда добавляем около 50 граммов семян аниса. Полученную смесь нужно довести до кипения и убавить огонь на минимум. Пусть смесь протомится не более 20 минут. Выключаем огонь. Оставляем отвар остывать. Когда он достигнет комнатной температуры, то процеживаем его через мелкое сито. В полученную смесь кладем 2 большие ложки жидкого меда. Дозировка лекарства составляет 50 грамм перед употреблением пищи. Отвар с добавлением аниса и укропных семян. В стакан объемом 200 мл засыпаем по чайной ложке семян аниса и укропа. Заливаем их кипящей водой. Через полчаса, когда смесь настоится, процеживаем ее. Можно использовать кусок марлевой ткани, если сито отсутствует. Дозировка составляет не более 3 столовых ложек за 1 прием. Интервал приема – каждые 30 минут. Для приготовления этой настойки на воде можно воспользоваться термосом, так как он дольше сохраняет тепло. Вкусная и полезная специя – куркума. Это полезное растение используют не только хозяйки на кухне, но и применяют для лечения кашля. Эта специя продается в любом супермаркете. Для изготовления лекарства нужно довести до кипения 1 стакан молока. При этом вначале добавить 1 чайную ложку специи. Самое оптимальное время приема этого горячего напитка – вечер. Он поможет согреть организм перед сном. А полезные свойства куркумы окажут противовоспалительное действие. Чай с добавлением базилика. Базилик относится к ряду природных антибактериальных средств. При кашле базилик упрощает процесс дыхания, очищая легкие от мокроты. Свежие листья растения положить в небольшой термос. Туда же налить 1 стакан горячей воды. Термос плотно закрыть и дать чаю завариться. Выпивать такой чай можно по неполному стакану после еды. Инжир от кашля. Этот продукт успешно зарекомендовал себя в борьбе с кашлем. Он применяется для лечения даже затяжного вида кашля. Для приготовления целительного напитка потребуются темно-фиолетовые плоды фрукта. Подходят как свежие, так и сушеные плоды. Около 5 штук инжира помещают в небольшую кастрюлю. Добавляют пол-литра кипяченого молока. Кастрюлю убирают в теплое место, можно под одеяло или подушку. Когда напиток остынет и станет оптимальной температуры для применения, можно размять плоды вилкой или толкушкой. Дозировка составляет не более 5 стаканов в день. Перед каждым применением напиток нужно подогреть. Очень хорошо помогает при заболеваниях горла, а в частности при ангинах. А также эффективен такой напиток при воспалении легких. Мед. Не только вкусное, но и полезное лакомство, как мед, поистине считают натуральным лекарством, которое можно и детям, и взрослым. Мед обладает смягчающим действием, что помогает снять симптомы першения в горле и смягчить его. Также этот продукт, благодаря своему богатому составу, воздействует на очаг воспаления, тем самым уменьшая приступы кашля. Он проявил себя и как муколитик. Благодаря ему происходит быстрое разжижение мокроты. Мед может применяться как народное средство при влажном виде кашля, так и при сухом. Противопоказанием является аллергия на продукты пчеловодства. Молочный напиток с медом. Очень полезное и вкусное лакомство для всей семьи. Если употреблять такой напиток на ночь, то он поспособствует быстрому засыпанию и хорошему сну. В стакане с теплым молоком размешать 1 большую ложку меда. Внимание! Молоко не должно быть слишком высокой температуры, иначе полезный продукт растеряет свои лечебные свойства. Добавит наибольший лечебный эффект ложка сливочного масла. Это поможет смягчить раздраженное горло. Для детей младшего возраста мед нужно вводить по капельке и с осторожностью. Черная редька с медом. Этот рецепт уж на протяжении нескольких поколений показал себя как лучшее лекарство в борьбе с кашлем. Помимо полезного состава меда, сама черная редька помогает организму вести борьбу с вредными микроорганизмами и очень эффективно повышает иммунитет. Кроме этого, такое средство разрешено к применению у беременных женщин, если, конечно, нет аллергических реакций на компоненты. Для приготовления этого чудо-лекарства необходимо выбирать плоды,
среднего или большого размера. Редьку хорошо промывают под струей теплой воды. Срезают верхушку и вычищают мякоть до середины, оставляя небольшие уплотнения по краям. В полученную лунку добавляют мед и закрывают срезанной верхушкой. Когда редька даст необходимое количество сока, то лекарство готово к применению. Схема лечения. По маленькой ложке не более 3 раз в день. Лук с медом. Это средство обладает муколитическим эффектом, помогает смягчить горло и является хорошим антисептиком. Если у вас сухой кашель, то смесь меда с луком наиболее эффективна. Полкилограмма лука очищают и измельчают в блендере. В полученную кашу добавляют 100 грамм меда, сахар для смягчения вкуса и заливают 1 литром кипящей воды. Когда средство настоится примерно час, его можно употреблять. В день применять это лекарство следует по 1 столовой ложке каждые 4 часа. Мед с добавлением чеснока. 2 зубчика чеснока пропустить через пресс или измельчить ножом. Добавить равное количество меда. Для того, чтобы средство было легко применять, нужно перед применением растворить его в стакане с водой. Примерно 1 чайная ложка на стакан воды. Употреблять 3 раза в день не на голодный желудок. Соты. Этот удивительный продукт пчеловодства поможет при сухом кашле. Для этого небольшой кусок нужно разжевывать около 15 минут. Интервал перерыва между процедурами 1 час. Это не только облегчит сухой кашель, но и поможет укрепить зубы и десна. Мед с добавлением черного перца. В стакан налить 1 столовую ложку меда, туда же добавить четверть чайной ложки приправы. Хорошенько все размешать. Готовое лекарство принимают на сытый желудок путем держания небольшого количества во рту до полного растворения лекарства. Мед с добавлением корицы. Способ приготовления такой же, как и с перцем, только меда нужно взять 1 чайную ложку, а корицу половину от этой дозировки. Принимать аналогично. Микстура на основе меда, желтка и сливочного масла. Стакан молока довести до кипения, добавить в него 50 грамм сливочного масла. Яичный желток размешать и добавить к нему щепотку соды. Полученную смесь влить в молоко. Готовое средство разделить на 2 приема. Чай с имбирем и лимоном. Корень имбиря натереть на терке. Положить его в термос. К нему добавить 2 щепотки гвоздики, щепотку корицы и 2 дольки свежего лимона. Залить все горячей водой. Через полчаса чай готов к употреблению. Пить его можно 5 раз в день. Ферула вонючая или асафетида. Несмотря на свой неприятный запах, эта специя хорошо зарекомендовала себя в лечении коклюша и бронхита. Она помогает очистить дыхательные пути от слизи, обладает успокаивающим и обволакивающим действием, что актуально для больного и раздраженного горла при кашле. Щепотку специи нужно растворить в небольшом количестве воды. Пить эту смесь нужно мелкими глотками в течение дня. Настойка с добавлением приправ. В термос налить 1 стакан кипящей воды. Добавить в нее по 2 щепотки каждой из специй, таких как анис, фенхель, черный тмин и кориандр. Когда полученная настойка будет готова, то можно принимать ее не более 4 раз в день. Отвар с добавлением мандариновых корок. В этом продукте, который мы обычно выкидываем, находятся специальные вещества. Они помогают мокроте быстрее покидать бронхи. Способ приготовления очень прост. Кожуру от 3 мандаринов заливаю кипятком. Настаиваться такому отвару нужно полчаса. Далее из смеси удаляют корки. Средство употребляют по 1 стакану рано утром. Сосновые почки. Они эффективно борются с вирусами и бактериями. Уменьшают воспаление и являются прекрасным отхаркивающим средством. Для приготовления целебного напитка сосновые почки можно купить в аптеке. Берутся около 20 почек среднего размера и заливаются кипящей водой. Настоявшись около часа, отвар готов к употреблению. Схема лечения такова: по 1 столовой ложке готового отвара каждые 4 часа на голодный желудок. Согревающий компресс с добавлением картофеля. Главное правило любых компрессов – это отдача и сохранение теплового эффекта. Вареный картофель является отличным продуктом, который долго держит тепло. Овощ хорошо промыть и сварить, сохраняя кожуру. После приготовления в него добавляют небольшое количество растительного масла. Далее горячий продукт помещают в целлофановый пакет.
закрывают плотно и давят толкушкой до плоского состояния. Пакет заворачивают в теплую ткань и только потом кладут на грудь или спину больного. Сверху укрывают теплым одеялом. Когда компресс остынет, то его необходимо убрать.